Такова история дружбы, которая продолжается сегодня. Национальный центр «Россия» привез в Ташкент пространство, где традиции обретают современное звучание. Мы говорим на разных языках, но понимаем друг друга без слов. В узорах память, в ремесле характер, в традициях будущее. На стенде Национального центра «Россия» этот диалог оживает через искусство и пользу, культуру и эмоции, вкус и память. То, что объединяло нас веками, сегодня становится основой общего будущего. Национальный центр «Россия». Пространство диалога культур и поколений. Мы очень благодарны за такой прием и за то, что, несмотря на то, что мы уже разные государства, мы остаемся очень-очень близки. Спасибо огромное Узбекистану, но у нас еще впереди 3 дня, и я думаю, что мы со слезами на глазах будем уезжать.